День окончания Второй мировой войны. Как известно, Вторая мировая война не была окончена после безоговорочной капитуляции фашистской Германии. На Дальнем Востоке и в Тихом океане Япония продолжала борьбу против союзников, опираясь на свою сильную сухопутную армию и мощную военную промышленность. Уже 6 и 9 августа 1945 года с целью деморализовать Японию и продемонстрировать свою военную мощь перед СССР, США впервые применили ядерное оружие, сбросив 2 атомные бомбы на японские города Хиросиму и Нагасаки. Однако даже после атомных бомбардировок японские дивизии и гарнизоны продолжали борьбу. При том, что значительный вклад в дело победы над Японией внесли англо-американские союзники, именно советские войска разгромили Квантунскую армию. В мае-июле 1945 года СССР активно перебрасывал войска и материально-технические средства в Приморье, Преамурье и Забайкалье. 8 августа 1945 года в соответствии с решением Крымской и Потсдамской конференций Советский Союз объявил войну Японии. С 10 августа в войну с Японией на стороне СССР вступила Монгольская Народная Республика. Советские войска должны были разгромить Квантунскую армию, освободить северо-восточные и северные провинции Китая, Маньчжурию и внутреннюю Монголию, Ляодунский полуостров, чтобы тем самым ликвидировать крупную военно-экономическую базу Японии на континенте. Эта военная кампания составила 4-й период Второй мировой войны и включила в себя Маньчжурскую стратегическую наступательную операцию, Южно-Сахалинскую наступательную и Курильскую десантную операции. Против Квантунской армии выступили советские войска Забайкальского, 1 и 2 дальневосточных фронтов во взаимодействии с Тихоокеанским флотом, Амурской военной флотилией и войсками Монгольской Народной Республики. Для руководства военными действиями было создано Главное командование советских войск на Дальнем Востоке, а их главнокомандующим был назначен маршал Советского Союза Александр Михайлович Василевский. 9 августа 1945 года войска 3 советских фронтов перешли в наступление. Уже 19 августа началась массовая сдача японских войск в плен. К концу августа советские войска полностью освободили всю территорию Маньчжурии от японских захватчиков. Выдающийся вклад в решение этой задачи внес Тихоокеанский флот. Последней операцией Второй мировой войны стала Курильская десантная операция, осуществленная совместными усилиями войск 2-го Дальневосточного фронта и Тихоокеанского флота. А к 1 сентября 1945 года все острова Курильской гряды были полностью освобождены. Таким образом, советские вооруженные силы блестяще справились с решением поставленных перед ними задач. От японских милитаристов были полностью освобождены Северо-Восточный Китай, Маньчжурия, Ляодунский полуостров, Северная Корея до 38-й параллели, Южный Сахалин и Курильские острова. 2 сентября 1945 года на борту американского флагманского линкора «Миссури», прибывшего в воды Токийского залива, состоялась официальная церемония подписания акта о безоговорочной капитуляции Японии. Со стороны Японии акт подписали министр иностранных дел Мамору Сигемицу как представитель императора и японского правительства, а также начальник генерального штаба генерал Йосидзиро Умедзо. От имени всех союзных держав, находившихся в состоянии войны с Японией, акт подписал верховный главнокомандующий союзными армиями, генерал армии США Дуглас МакАртур. От имени отдельных стран США представлял адмирал Честер Нимец. Советский Союз – генерал-лейтенант Кузьма Николаевич Деревянко. Великобританию – адмирал Брюс Фрезер. Китай – генерал Су Юнчан. Подписание акта о капитуляции Японии означало окончание Второй мировой войны. В результате победы СССР в войне Япония возвратила Советскому Союзу Южный Сахалин и Курильские острова. Президиумом Верховного Совета СССР 3 сентября было объявлено выходным днем, днем всенародного торжества, праздником победы над Японией. Однако уже в 1947 году этот день стал рабочим. После смерти Сталина праздник оставался в календаре, но его перестали отмечать. В Российской Федерации день окончания Второй мировой войны праздновался 2 сентября как памятная дата России.
Однако для сохранения исторической справедливости 24 апреля 2020 года президент России Владимир Владимирович Путин подписал федеральный закон, по которому памятная дата России 2 сентября, день окончания Второй мировой войны, была упразднена. Вместо него был установлен День воинской славы России, 3 сентября, день окончания Второй мировой войны. Принятие нового закона изменило статус окончания Второй мировой войны. Так, памятная дата устанавливается в память события, которое заслуживает увековечивания в истории, в то время как День воинской славы России отмечает даты военных побед государства. То есть теперь окончание Второй мировой войны отмечается как военная победа СССР.